Как мы знаем, проект правительственного постановления по изменению схемы начисления утилизационного сбора вызвал шквал негатива у рядовых российских автомобилистов и граждан. 131 тысяча человек на портале проектов федеральных нормативных актов проголосовали против, и только 691 за. По нашим данным, в основном соглашателями стали сотрудники НАМИ, которые сделали это по указанию своего начальства. Минпромторг, как разработчик проекта, обязан отвечать на все предложения граждан на стадии публичного обсуждения любого проекта постановления. Не стал исключением и утилизационный проект. Граждане не подкачали и загрузили ведомство такой жесткой критикой, правда в основном в эмоциональном ключе, и в таком объеме, что отвечать пришлось чуть ли не всем списочным составом НАМИ. Сотрудникам выдали специально подготовленную для такого случая методичку. Сам этот факт вкупе с характером ответов лишний раз показывает, что все это общественное обсуждение изначально было профанацией. Мнение рядовых автомобилистов никого наверху не интересует, однако не будем отвлекаться. Свои соображения по новой схеме начисления утиля можно было оставить в одном из 8 разделов. Не погружаясь в структуру обсуждения, сосредоточимся на типовых отзывах. Уточним. Для того, чтобы проголосовать или оставить комментарий, нужно было зарегистрироваться на сайте или авторизоваться через портал госуслуги. Таким образом, голосование и обсуждение не были анонимными, что на наш взгляд резко повышает их ценность как социологического наблюдения и отражает настроение людей. Перед тем, как перейти к переписке автомобилистов и Минпромторга, акцентируем внимание, что она все еще доступна на упомянутом федеральном портале проектов нормативных правовых актов в ветке обсуждения документа. Кстати, самые эмоциональные комментарии мы оставили в стороне. Дульский Роман Викторович предложил отменить утилизбор и предоставить АвтоВАЗу честную конкуренцию. Минпромторг ответил: корректировка утилизбора не повлияет на стоимость отечественных автомобилей, поскольку российским автопроизводителям доступен комплекс мер государственной поддержки. Между тем, практика повышения утилизационного сбора, начиная с 2020 года, говорит об обратном. Машины АвтоВАЗа однозначно дорожают вслед за всеми остальными, у которых цена действительно зависит от утиля. Сорокин Олег Дмитриевич написал: отменить утильсбор вообще, смените вообще все руководство АвтоВАЗа, что за грабеж людей. Минпромторг ответил: комментарий не содержит замечаний и предложений по проекту постановления. Уже этой зимой многим будет не до шуток, ведь Россию ждет самая мощная волна перемен с 90-х. Однако те, кто смотрит канал Мультипликатор, почти всегда знают, что будет наперед. Еще в 2024 он предвидел победу Трампа, точно предсказал начало переговоров и снижение ставки ЦБ, давал верные прогнозы по курсу доллара и юаня. А сейчас он понятно объясняет, какие потрясения ждут россиян уже зимой и как подготовиться к ним заранее. Рекомендую посмотреть и подписаться на канал Мультипликатор, ведь предстоящие события коснутся каждого, ссылки в описании. Жамбалтарова Насалма Александровна написала: абсолютно нет никакой логики в данном проекте. Улучшать надо производство на АвтоВАЗе и конкурировать честно. Искусственное завышение цены на заранее некачественный автомобиль только ухудшает производственный процесс и стимулирует коррупцию на АвтоВАЗе. Ответ Минпромторга. Комментарий не содержит замечаний и предложений по проекту постановления. Кива Валентин Викторович: может быть, хватит доить людей и издеваться налогами? Хватит поддерживать АвтоВАЗ, который ничего не умеет, только деньги клянчить. Ответ Минпромторга. Комментарий не содержит замечаний и предложений по проекту постановления. Иванов Анатолий Иванович: нельзя запрещать то, что отечественные производители не могут выпускать. Нужна честная конкуренция, а не запреты. Потому что кто-то из лоббирующих данный закон сильно этого хочет. Ответ Минпромторга. Комментарий не содержит замечаний и предложений по проекту постановления. Каштанов Илья Александрович:
Большинство безопасных семейных авто будет недоступно. Также мощность 160 лошадиных сил небезопасна для многих семейных авто. Нет запаса в дальних путешествиях. Тяжело обгонять, выполнить опасный маневр быстро. Так и обрушится импорт авто из Китая. Большинство автомобилей из Китая 160-200 лошадиных сил. Ответ Минпромторга. Корректировка утильсбора не повлияет на стоимость отечественных автомобилей, поскольку российским автопроизводителям доступен комплекс мер государственной поддержки. Акчурин Ринат Рафаэлевич написал: для того, чтобы вводить такие меры, для начала нужно обеспечить людей нормальным отечественным автопромом, а не пустой Вестой за 2 миллиона. Ответ Минпромторга. Комментарий не содержит замечаний и предложений по проекту постановления. Хесин Арсений Борисович. Совершенно бредовый законопроект. Как гражданин РФ требую его не принимать. Из него следует, что в России утилизировать автомобиль дороже, чем в Китае произвести. Ответ Минпромторга. Комментарий не содержит замечаний и предложений по проекту постановления. Некоторые комментарии показывают, что наши граждане слабо ориентируются в автомобильной сфере. К примеру, Алексей Николаевич Дмитриев просит взять АвтоВАЗ под госконтроль, разогнать шоблу, которая кормится с завода, и перестать уже доить граждан России. Другой комментатор, Корнев Николай Николаевич, предложил национализировать АвтоВАЗ. Вместо Минпромторга мы ответим обоим. АвтоВАЗ находится под госконтролем с весны 2022 года. Собственно, это понимает основная часть комментаторов, так что все шишки достались как раз отечественному автогиганту. Хартлинг Вадим Кириллович написал: АвтоВАЗ можно спасти не утильсбором, а сменой руководства. Бездари вцепились в денежный мешок. Оставьте людям возможность привозить авто хотя бы для собственных нужд. Каверин Константин Анатольевич предложил перестать датировать АвтоВАЗ. Высвободится много средств, которые можно более эффективно использовать. Симонов Максим Михайлович вопрошает, почему АвтоВАЗ при нулевой конкуренции не может занять значительную долю рынка? Почему его продажи падают несколько лет подряд? Долго ли государство будет терпеть неэффективное расходование средств? Ответ Минпромторга. Комментарий не содержит замечаний и предложений по проекту постановления. Галкин Алексей Витальевич предложил отменить утильсбор, а также отправить людей из АвтоВАЗа на обучение, как строить нормальное авто. Минпромторг не увидел ценности этого комментария. Чаплиев Станислав Викторович уверен, что новый проект ущемляет права и свободы граждан РФ, что является противозаконным. Где и каким образом производится утилизация транспорта? Как мощность двигателя влияет на ее стоимостное формирование? Опять же ответим мы. Уважаемый Станислав Викторович, утилизбор уже давно не связан с утилизацией автомобилей. Однако многие комментаторы не в курсе дела. Так Горохов Николай Борисович считает, что утилизбор – это обман и вымогательство у граждан РФ. Значительное ухудшение комфорта жизни и безопасности на дорогах. Власов Данил Андреевич не удостоился расширенного комментария от Минпромторга на свое мнение. Если АвтоВАЗ не умеет делать машины, то надо руководство ставить вменяемое. Инженеров растить и направлять на нужные направления. Канаев Михаил Владимирович тоже получил шаблонный ответ на свое суждение. Антигосударственный законопроект ради спасения Тольяттинского завода. Всех жителей страны обязывают платить ему оброк. 30 лет уже спасаем, надоело. Минпромторгу перед выдвижением подобных инициатив нужно для начала запустить несколько производств легковых и грузовых автомобилей полного цикла для создания конкуренции, а уже после ограничивать ввоз товаров из-за рубежа. Не сделали ничего. В общем, из приведенной переписки ясно, что методичка, выданная сотрудникам НАМИ для отчетов, не слишком разнообразна. В завершении скажем, что нашелся десяток другой наивных граждан, которые пытались обратиться напрямую к президенту. А ровно тех, кто потребовал немедленного привлечения к уголовной ответственности авторов проекта, повышения утильсбора и проверки их на работу на иностранные спецслужбы. Сам проект заслужил эпитеты
Враждебный, вредительский, невменяемый, грабительский, антинародный, ужасный, неуместный, противозаконный и тому подобное. В общем, трудно с этими эпитетами не согласиться. Такая вот утилизационная социология. Напишите в комментариях, а что вы думаете про утильсбор. Ну и напоследок шутка. В кафе заходит человек с собакой и заключает с посетителями пари, что его пес сейчас будет разговаривать, но собака молчит. Человек оплачивает пари и уходит под общий хохот. «Из-за тебя я проиграл уйму денег», — говорит хозяин собаки. «Почему ты не заговорил?» «Чудак», — отвечает пес. «Ты только представь, сколько денег мы загребем завтра». А больше автоновостей, инсайдов и юмора вы найдете в наших Рутуб, ВК и Телеграм каналах, ссылки в описании.